Только горизонтально, блядь, снимай, сука. Ёбаные колхозники, когда вы отучитесь, блядь, вот это вот, блядь, горизонтальную съемку. На, блядь. Я пожар снимал, потому что мне удобно. Так а что ты, блядь, ты уже начал снимать. Ну, горизонтальная съемка камина в гараже. Гараж. Гаражный камин. Вот этот человек сделал, да, доделал наконец-то это все, блядь, привел в порядок. Нахуярил дров, я не знаю, блядь, наверное, в случае, блядь, этой атомной войны, блядь, чтоб спрятаться, блин, жить еще год, блядь. Неделю надо. Вот этот, блядь, я не знаю, что ты сделал? Что ты сделал, блядь? Нихуя. Нихуя ты вообще не сделал. Ты, сука, даже не подстригся, блядь, тварь, сука, седая, старая, блядь. Нет бы, блядь, подстригся, блядь, хотя бы что. И вот, да, разница. Да. Сука, старая тварь и камин, да? Твари камин. Это я Ну, пошканул. хули. Последний раз худая постригала. Худая тварь подстригала? Ну, а кто? И шо, ты вот это так зарос? Ну, Это в каком году было? В 14 году тебя худая тварь постригала? Ты помнишь, как ее зовут хоть, блядь? Когда она тебя подстригала последний раз? Шура, это пиздец. Смотри, стреляет. Немцы. Да, это по походу, блядь, немецкая печка. Не, нормально все.